З пересіданням жінки за кермом у неї з'явилися як нові можливості, так і нові стреси. Як з ними впоратися? Ми поговоримо з лікарем-психіатром, який зараз у нас в гостях. Далі в студії Сергій Чечотка. Вітаю вас! Доброго дня. Ну, ви знаєте, нашу сьогоднішню тему це жінка за кермом. Все ж таки, як справлятися з стресовими ситуаціями, і чи емоційні жінки більша за за чоловічу, і як вони сприймають? Ну мабуть, більш тонкіше всі стресові ситуації. Ну, биологически женщина действительно более эмоциональное существо. Э, в силу гормональных изменений э, воздействие на лимбическую структуру мозга, это та структура мозга, которая отвечает за эмоции, действительно несколько больше, чем у мужчины. И в стрессовых ситуациях женщины биологически реагируют немножечко по-другому. Однако в последние годы, даже я бы сказал в последние столетия, социальный аспект э, давлеет над биологическим. И обучение реакции на стресс э, сейчас, в общем-то, нивелирует разницу между мужчиной и женщиной, как на дороге, так и в любой другой ситуации. Поэтому сказать, что женщина будет реагировать на дороге по-другому, но ну, вероятнее всего да, отлично от мужчины, но скорее в силу того, что ее биологическая составляющая будет более активная, чем социальная. В данном случае, ну, тут главное забыть о том, когда ты садишься за руль, забыть о том, мужчина ты или женщина, и представить, что ты водитель, и твоя задача добраться до... пункта назначення з мінімальними затратами як фізичних, так і емоціональних сіл. Ну, Сергію, ну з якимись емоційними стресовими факторами, частіше всього це впливає на здоров'я людини. І існують випадки, що коли вчишся, навіть бувають, да, впливається на здоров'я, падає тиск, там бувають емоційні якісь розлади, фізичні. фізично угу. це дійсно так бувають. Если мы стресс. говорим о психосоматической реакции, то, конечно, да. Стресс – это реакция как физическая, так и психическая. Физически это выражается в том, что ну, существует кортизол как гормон стресса, он вызывает выброс адреналина, и дальше-дальше пошла реакция. И в зависимости от состояния здоровья человека, его реакция на стресс может быть как минимальная, так и фатальная. Не зря говорят, что ну, люди от, в стрессе могут и язва вызываться, и инфаркты, инсульты и так далее. Запросто. А тоже не нервуйте, дорогие телеглядачи. Да, не в Желательно, разі. да. Нервовые клетины все же таки не Вообще вратаются. восстанавливаются, но очень-очень медленно. Поэтому лучше действительно не нервничать. Ну, Опять же, це не завжди виходить. Тут уже как кому повезет. Ну да, як мантру настроїть себе не завжди виходить. А особисто від вас є якісь от такі прийоми, там я не знаю, от, що в стресових ситуаціях допомагає там дорахувати до п'яти, до десяти, до двадцяти. Ну, все залежить від того, наскільки стоїть стресова ситуація. Наприклад. у врача, нам, когда нас учили на врачи, нам всегда говорили, у вас есть всегда 5 минут, чтобы подумать. Да? Если мы говорим о том, что, допустим, на дороге да, вы попали в какую-то аварийную ситуацию, тут уже нет 5 минут. Но я думаю, что нужно довериться, ну, если человек хорошо учился на водителя, то его инстинкты ему помогут. И нужно довериться мышечной памяти. Самое главное, ну, не то чтобы не бояться, не паниковать. Самая страшная стрессовая ситуация – это паника. Человек может бояться и должен бояться, потому что стресс, он, как, он всегда проходит три стадии. Стадия тревоги, стадия адаптации и стадия истощения. И самое главное – это пройти стадию тревоги как можно быстрее, перейти в стадию адаптации, разрешить э, стрессовую ситуацию до того, как адаптация закончится, и потом можно уже истощаться, отдыхать, и я думаю, всем знакомо это состояние, когда ну, закончился стресс, и так фух. Ну, а практично? Про что думать? Что... Ничего не Ничего. думать в данном случае, ну, только что если... Э... Какие ну, процедуры? Что рассчитать Считать да, нет. Считать, Ес... не Все не зависит от того, какая стрессовая ситуация. В каждой стрессовой ситуации ну, наверное заранее нужно быть всегда готовым к тому что в любой момент может что то случиться это приходит наверное с жизненным опытом что ты готов ко всему но если нет ну делай что будет делай что должно и будь что будет вот такая вот наверное заповедь но все ж таки не дай боже да якая ситуация траалась и люди после цього ну вот вашка ей систы за кормо ну перемогти ты страх и что вы радите в таких ситуациях ну если мы говорим о действительно стрессовой ситуации, то у пациента может наблюдаться посттравматическое стрессовое расстройство. И в таком случае действительно лучше обратиться к, психи к психотерапевту, да, к психиатру, как. Это может быть, да, какой-то Может, да, uh потому uh -huh. если человек uh, если, давайте так, если страх человека мешает ему садиться за руль, это uh -huh. одно, но если эта uh, ситуация мешает ему и социально функционировать, то есть угу, как-то жить, тогда, конечно, лучше обратиться к специалисту для того, чтобы провести психокоррекцию. То есть разобраться в причинах, изменить э, тип реагирования, и в дальнейшем человек уже будет э, готов. К таким стресовим ситуаціям не буде переживати їх столь остро, плюс ми оберемо послідствия, і ну от як-то так. Я розумію, Сергій, що ви дуже логічна людина в силу професії. А скажіть, будь ласка, ну ем, бувають випадки, коли людина десятиліттями робить один і той, і той же поворот там паркується в одному і тому ж місці, а тоді на тисячний раз щось відбувається не так, і ну кажуть, що можливо це там ангел-охоронець, да відійшов від нього, чи щось от надприроднє є таке в. психиатрии да, вот Вы знаете, скажу так, человек выполняя одну и ту же последовательность действий привыкает к собственной безопасности. И существуют две причины, по которым что-то можно случиться. Это некая внешняя сила, да, которая воздействует на эту ситуацию. Упал кирпич, это не зависит от человека, да, или человек привыкнув к собственной безопасности, совершает какую-то ошибку. Мой совет, ну, если случилось что-то экстраординарное, которое вы не в силах изменить и не в силах воздействовать, ну, тут уже ничего не поделаешь, надо просто смириться и быть готовым к этому. А если вы просто расслабились за рулем, э, старайтесь этого не делать. Просто всегда нужно, э, ну, если, допустим, какое-то совершаешь рутинное действие, всегда подсознательно будь готов контролировать эту ситуацию. Э, ну, как я и логично. Професійна відповідь. Uh, у нас є uh, ролик з приводу ангела охоронця для тих, хто, можливо, більш романтична натура чи менш логічна. Uh -huh. да? У нас є ролик з цього приводу, і ми переглянемо його далі. Ангел-охоронець на дорозі Відкриття більшої життя починаються з малого. Двор детства, войнушка, лучші друзі. Тот, хто не дасть збігтися з поті чи вивідати на дорогу. Нас сопровождает кто-то незаметный, но очень особенный. Взлеты и падения ⁇ это часть опыта, который мы делим с ним пополам. Внезапные потери не так заметны, потому что он часто теряет за нас. У него есть сила исправить, устоять, выдержать, предупредить. Всегда хочется быть выше условностей и обстоятельств, когда самое сложное достается кому-то еще. Тому, кто прикрывает твой тыл, стережет твой храм. Каждый раз этот кто-то искренне прощает все. Он рискует, но его долг быть на стороже, когда ты обеспечен. Когда-то ваши пути могут разойтись, но не отпускай нить, держи свободной дорогу в свое сердце, чтобы он мог вернуться домой. Я бажаю вам, щоб вас, дорогі телеглядачі, ніколи не покидав ангел охоронець Не тільки на дорозі, а й кожного дня. Отож, от якщо, ну, не дай Боже, да, щось трапилося, як поводити себе в стресовій ситуації, неважливо від жінка ти чи чоловік, як от… Ну, якщо щось трапляється на дорозі, ну… влаштовувати. Что я могу сказать? Во-первых, на самом деле желательно не допускать никаких э, стрессовых ситуаций, точнее, не допускать экстремальных ситуаций. Э, ну, есть анекдот на эту тему, он очень как раз подходит к теме нашей беседы. Садится мужчина за руль, и садится двух своих друзей и едет куда-то, да? разгоняется 60. 70, 80, 100. Друзья говорят ему, ну давай мы пойдем, потому что очень, очень быстро ты едешь. А он говорит, да ладно, у меня есть ангел-хранитель, вообще не вопрос, он всегда меня выручает. Они говорят, ну мы все-таки пойдем. Вот он, они уходят, он садится, едет 120, 160, 180, ему вот так раз по плечу сзади. Слышь, мужик, я твой ангел-хранитель, я, наверное, тоже пойду. К чему я веду? К тому, что ангел-хранитель – это хорошо, но мы сами отвечаем за безопасность движения. Если ты нарушаешь какие-то правила, будь готов нести ответственность. Ну, вот в тему беседы, если мы говорим о предыдущей теме, да, мужчина или женщина за рулем, наверное, правильно, что мужчины все-таки чаще нарушают правила дорожного движения, как и любые правила вообще. Биологически мужчина предназначен для того, чтобы бросать вызов ситуации. Но Напомним кто, о том, о чем я говорил, садясь за руль, ты перестаешь быть мужчиной или женщиной. Ты становишься водителем. Ты отвечаешь не только за свою жизнь, но и за жизнь тех, кто движется вместе с тобой по дороге. Э -э никогда нельзя быть э абсолютно готовым ко всему. Э -э Нужно просто быть готовым к тому, что что-то случится, что-то может произойти. И я не могу предсказать, как отреагирует тот или иной человек, и он не может. Это, ну, это элемент случайности, который есть в нашей жизни. Ну, вот... Ні, у нього єдиного відвіта на те вопрос, к сожалению. Ну, в принципі, він адекватний, адекватна відповідь. Тобто не розраховувати ні на кого, крім себе, коли ти да, сідаєш за кермо і відповідати, якщо ти в нетверезому стані, то не розраховуй, що все може закінчитися позитивно. Совершенно вірно. Дякую, Сергій, за такі, такі змістовні відповіді. Будь ласка.